у київському ресторані. Будь ласка, ось ваш рахунок. Спасибо. Угу. Вы знаете, девушка, я, по-моему, деньги дома забыл. Давайте я быстро сбегаю и принесу. Не. Гроши? Девушка, меня что, не узнали? Узнала. Гроши давайте. Девушка, я Алексей Арестович. Я в курсе. Тому, будь ласка, заплатите. Я же вам говорю, через 10 минут деньги будут. Я что, похож на человека, который говорит неправду? Девушка, ну, ну вы же только что за соседним столиком мужчина сидел, сказал, я завтра за пиво деньги принесу. Вы его отпустили. Так. Вы его знаете? Не. Ну? А вас знаю, гроши давайте. Что я должен сделать, чтобы вы мне поверили? Как минимум, перенести меня на РИК назад. Ладно, давайте, Бартер. Делаем селфи. Я выкладываю в Инстаграм с подписью ⁇ Лучшая официантка в мире ⁇ Нет-нет-нет-нет, нет спасибо. -не Что -не -не, Шо, хотите, чтобы меня с работы звонили? А, я вас понял. Ладно, будь по вашему. Сейчас один звоночек. И посмотрим, кто кто. Алло, любимая. Я тут в кафе. Можешь мне... 130 гривен принести, я наел. Да. И я себя люблю, да. А, все, пять минут деньги будут. Вы зачем вилку взяли? А это так, про всяк выпадок, если через пять минут грошей не будет. Ну, в туалет не хотя бы можно? Ха, звичайно, можно. Спасибо. Я с вами.